Далеко Симферополя прилетать прибыл завидовать кафедры инженерно-компьютерных технологий Высшего научного запада Крымский инженерно-педагогический университет доктор педагогических наук профессор Сайдаметова Зарема Сайдавиевна. Прошу. Мирослава Ивановича. И я во время передачи зрителей, ну, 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 тоже у меня есть возможность поздравить Мирослава Ивановича, у меня к нему есть несколько подарков. Лично на Февзи наш ректор, написал ему поздравительное письмо и просил меня передать Мирославу Ивановичу. А еще мы над подарком. Что же такое можно подарить, чтобы его удивить и его порадовать? И мы долго-долго искали. У нас было много разных людей и всегда понимали, что это не удивишь. Но все-таки мы поехали в подвал Масандри и подарил Массандры на нашли вино, которое разлил вот 40 тысяч в 1945 году. А виноградники заложены по в 1937 году. Мы купили вам Мы с этим вином. История этого вина скрыта столетия. Я <свят> думаю, что пить нельзя. Скрытно столетие. Скрытно вас, <свят> вас поздравляю. За боя. <свят> Может, может, докатимся да. так, до тех пор, пока вы откроем. Да. И я присоединяюсь абсолютно ко всему, что было сказано. Действительно, Рослав великий человек, великий педагог и великий учитель. Приезжая к нам в Крым, на, на заседании Государственной экзаменационной комиссии он нам преподавал такие уроки педа, педагогического отношения к ученикам. Я даже помню один случай, когда э, он хотел поставить оценку выше, мы просили ниже поставить. И, он тогда, и тогда я еще сказала, когда он бы такой что его все обижают, что тогда сказал, а почему мы тогда его должны тоже обидеть? И, и, и тогда вот он отстоял свою. теперь всегда, когда я э, про свои педагогические деятельности, я всегда слова Мирослава Ивановича вспоминаю. Так что спасибо вам, Мирослава Ивановичу, за такие тоже... Уроки человеческие. И сегодняшняя моя презентация, это вы видите рандомизированные алгоритмы и вероятностный анализ, как учить будущих программистов. Тема э, рандомизации э, программирования, тема для студентов, для их понимания достаточно сложная. И обычно мы всегда считалось так, что там, где есть вероятность на анализ, там, где есть рандомизация, это э, надо рассматривать в рамках теории вероятности и математической статистики а или в какие-то специальные математические курсы. Но при обучении студентов программированию, алгоритмам, структурам данных, оказалось, вот эти темы достаточно интересны и есть что со студентами обсуждать. И я могу сказать, что обратить внимание на эти темы, сделать их более понятными для студентов, меня, в общем-то, подвигает у Мирослава Ивановича. Ярослав со своими книгами по теории вероятности, математической статистике и э, об элементах информатики, вот, которые, в которых это встречается. Все его эти работы, то есть э, в них настолько все хорошо и понятно написано, и столько есть идей. Вот я э, картинка, Значит, э, тут мы э, Не все книги я могла скриншоты сделать, но вот э, здесь на выставке они все есть. Это то, то чего нам дают материал для... Э, Использование на занятиях. и э, вероятностный анализ, это обычно SOS, э, там, где есть математические вот, аппарат вероятности. И в э, алгоритмах, если есть элемент случайности, то есть либо какой-то генератор случайных чисел, то эти алгоритмы обычно бывают, э, мы, мы их называем рандомизированными. Один из примеров такого рандомизированного алгоритма это алгоритм быстрой сортировки, здесь на карте он обычный. Я, я, не буду на нем останавливаться, но вот э, в него... и в нем можно... И в него можно вносить элемент рандомизации, что значительно ускоряет время работы этого и со студентами, в общем-то, это достаточно интересно обсуждать, и там целый такой математический аппарат, вероятности, который они используют. И здесь очень можно вспоминать то, чего они изучали в разных курса. Ну и, в общем-то, можно сами задачи делать, так, это 9 задач, где которых есть рандомизация. Они на экране, они в моей статье подробно написаны, поэтому я не буду даже их зачитывать вам и приводить примеры по каждому ряду. В статье у меня это есть. И последнее, я опять же хочу сказать, спасибо Мирославу Ивановичу, что в его задачнике и в его учебнике очень много интересных задач, которые можно со студентами рассматривать, да? давая им в качестве индивидуальных проектных работ, чтобы они именно писали программы и могли оценить работу этих алгоритмов. Еще одна вещь, которая И Мирослав Иванович в своих книгах раз, вот это я Иванович, большое вам спасибо за то, что вы нам даете идеи, за то, что вы нас учите, за то, что вы у нас есть, за то, что мы в вашем учении. Спасибо вам. До речи, все, что тут происходит, транслируется в онлайн-режиме на сайте в режиме интернета.